Девчонки с очень печальной, но безумно красивой песней. Встречайте коллектив «Конфетти» с песней «Птицы». Печальной будет эта песня о том, как птицы прилетали, а в них охотники стреляли и убивали птиц небесных, а птицы падали на землю и умирали в час печали, а в них охотники стреляли для развлечения и веселья. Понимали, что означает каждый выстрел. В весне все ж прилетали к родным лесам у речки быстрой и не могли не возвратиться к родимой северной округе и песню горестной разлуки, весна веселой Дорогие друзья, аплодисменты! Вокальная группа «Конфетти».
порадовал нас таким замечательным концертом.